Сынок, скажи корова. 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 Какое растение является символом Новой Зеландии? Как побывать на двух озерах одновременно? И насколько дружелюбны местные тёлки? Сегодня побывали в лесу, где нас ждал новозеландский символ – серебристый папоротник. Обратная сторона листьев серебристо-белого цвета, что и дало название этому виду. Папоротник изображен на форме спортсменов, символизируя природную красоту страны и ее дух, и украшает паспорта граждан Новой Зеландии. Неподалеку нашли два удивительных озера – голубое и зеленое. Они расположены так близко, что их одновременно можно увидеть с одной точки. Голубой цвет озеру придают пемза и реолит, отражающий солнечный свет. Рядом располагается зеленое озеро с интересным названием Ротокакахи. А на обратном пути мы увидели огромные стада коров.